Сваловская нет, походу. Знаю. Смотришь. Сейчас узнаем. Сваловская нет. Первый этаж. Понятно. Она начинает. Это то, что надо положили. Так вот довольно интересно. По колхозному. Коробку пожалели. А, нет, нет. Сейчас нету носа. Ты будешь платить за это? Конечно, это Вот Девятый свои деньги этаж. давай, папить. Нет, нету носа. Она всем нужна. 10-й этаж. Я думаю, вы заметили этот странный скрип в начале закрывания дверей. И те, кто смотрит мой канал относительно давно, знают то, что раньше лифт закрывался совсем по-другому. Но сейчас он недавно сломался, его недавно починили, и он снова стал закрываться почти как раньше. Первый этаж. Но только скрипеть вначале стал. Второй этаж. Третий этаж. Четвертый этаж. Пятый этаж.